Завтра можно пойти постричься. Упоминал об этом раньше. Вова говорит, что завтра можно пойти постричься. Всего 51 день в изоляции. Заболеть, потерять трудоспособность намного хуже. Но сначала, по вашим многочисленным просьбам, музыкальный номер. Где-то в городе идет снег, превращаясь на щеках в дождь, и не кончится никак век, и не сменится никак вождь. Я на воле небу 100 лет, я забыл, как шелестит бриз, птица белая летит вверх, отражение скользит вниз. На заре я выйду в туман, на заре покину приют, припаду, рыдая к цветам, и ноздрями землю втяну, и ноздрями землю втяну, и ноздрями землю втяну. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, выходите из самоизоляции. А теперь все-таки справимся с этим. Нет, только на лысо. У нас в городе самоизоляцию, мне кажется, сохраняли только мы с Ирой и Дином. Потому что, глядя из окна, мне кажется, все гулебанили, только мы. Ну, это, конечно, всегда так со стороны кажется. Ну что, Как вам? Я снова чувствую себя человеком. Знаете, кто этот мужчина? Кто этот мужчина? Он идет рядом со мной. Но в магазинчике мы должны все еще ходить в масочках. И на улице должны ходить, но мы делаем так. Потому что на улице тупо. Купили колбаски. Вкусные колбаски. Надо теперь только щечки скидывать. Что-то я набрал за самоизоляцию. Поэтому прикупил такой пакетик мясца. Да, это же белок. Какая красота, какой воздух вкусный вот этот. А мы вместо этого дома сидели, блин. Смотрите, какие деревья уже. Мы приехали, были одни палки. Это ужас просто. Мы 2 месяца с лишним просидели дома. Гулять пойдем? Самоизоляцию сняли. Можно 102 метра от дома отойти. 102 метра пойдем? Пойдем 102 метра. Ого, какой нос у тебя. Хрю. Смотрите, какая красота. Мы же здесь убрали мусор. И жилуправление после нас, посмотрите, какую красоту здесь навело. Шикарно. Но вот там, конечно, трава уже вымыхала. Ее покосить. Мокрый, мокрый, мокрый нос. Диночкин длиннющий. Мокрый, мокрый, мокрый нос. Ирочкин длиннющий. На свой посмотри. Что, уже отвыкли видеть меня за рулем? А у нас впереди самое большое приключение за последние 3 месяца. Мы едем в деревню. Кстати, как вам мои новые очки? Наша подруга Маша дала нам свою машину, и это Hyundai AX35. Ну или в глобальном названии Tucson. Такой кроссовер приличный. Гораздо более высокого класса, чем наша машина. Очень приятный у него, конечно, салон. Он 2012 года, бензиновая, 149 лошадиных сил. Приятная такая машинка, конечно. Конечно, самый главный недостаток — это маленький багажник. Посмотрите, это взяли мы лишь малую часть вещей, которые обычно с собой возим. И уже он, видите, полный до краев. В нашей машине багажник мало того, что больше, так он еще и горизонтально расположен, а не вертикально.
Мы сейчас приехали в Ашан, нужно купить продуктов перед поездкой в деревню, чтобы там было что потрескать. Ну и для родителей тоже, для Ириных родителей продукты, чтобы они не ездили лишний раз в магазин. У нас уже все ходят без масок. Ну вот я сейчас вставлю, допустим, футажи. Но как бы сам коронавирус-то никуда не делся, поэтому они люди в возрасте, пускай посидят дома еще. Это, смотрите, причина нашей поездки в деревню. Это Ирин племянник Данил, мы его отвозим. Привет. Да, в деревню бабушки с дедушкой. На летние каникулы. Да. Ой, скажи, я стесняюсь. Ты уже забыл, как это, да, на GoPro сниматься. Да, скажи, стесняюсь. Ира пошла в магазин и заодно снимет нам обзор цен. Итак, 10 штук. С0. Большие. Стоит десяток 64,49. Что ж за любовь так 49? 99. Еще мясо. Куриная грудка. А это мясо цыпленок цельный, бролерский. Цена за килограмм 109,90. Макароны. Цена за 450 грамм 89,99. Все пачки по 450 грамм. Сахар, сахарный песок за 5 килограмм 149,99. Вот такой. Мука. 53, 59. Кока-кола. В туалетах теперь вот так. Прикол, в торговом центре работает буквально там, я не знаю, ну, наверное, 10-15% магазинов. Вот, видно вывеску. Но зато работают иконы, можно поехать прикупить себе иконку. Это же товар первой необходимости, наверное. Видите, говорят, в России дороги плохие. Конечно, какие-то там местные дороги, муниципальные плохие. Федеральные трассы прекрасные. Посмотрите, это трасса М4 Дон, Ростов, ну, Москва, Новороссийск, ну, конкретно это участок от Ростова до Краснодара. Прекрасная дорога. Ну что, машина прикольная. А вот мы съезжаем с федеральной трассы на местную. Хнык. Нам вообще ехать 350 километров примерно. Сколько? 200 миль. Сейчас такая красотища, все зелененькое. Вот этот зеленый цвет, он еще не успел выгореть, потому что очень скоро, буквально через 2-3 недели, оно уже все будет начнет желтеть, потому что жара стоит неимоверная. Сейчас уже порядка 32 градусов по Цельсию, и будет еще жарче. Многие считают, что в России всегда зима и медведи ходят, закутавшись в пальто, но нет, это не так. Летом очень жарко, при том как в Москве, так и на юге, так и в Сибири тоже очень жарко. У нас есть традиция, когда мы едем в деревню, мы всегда заезжаем на эту заправку и едим вот эти вот сосиски, хот-доги. Они пакостные, но это традиция. У вас наверняка тоже есть такая традиция, которая мне очень нравится. Блаженство, да? Так, итак, смотрите, цена топлива в России. Значит, дизель 46 рублей 20 копеек. 95-й бензин 47 рублей 40 копеек. Еще раз обращаю ваше внимание, что мы в Европе используем литры, не галлоны. Сейчас я напишу, сколько в одном галлоне литров. Хотел дрон попускать, но там такой ветер, что ничего хорошего из этого не выйдет. Все-таки у нашего дрона очень низкая сопротивляемость ветровым нагрузкам.
Какой кто доволен, да, Зай? Нюх-нюх-нюх-нюх. Если вы в жаркий день возите с собой темную собаку, берите с собой белую простынь или пододеяльник, накрывайте его. Это защитит его от солнечных лучей, солнце будет отражаться, и ему не будет так жарко. Ну и кепочка, конечно, тоже, она, видите, глазки закрывает и голову. Проверено и доказано нами. Работает. Это последнее место, где можно залезть в интернет и посмотреть статистику на YouTube, статистику на стоках, потому что потом сколько дней мы будем в деревне, столько дней мы будем без интернета. Прикольно, да? Во, молодцом, молодцом. Нас, походу, не встречают. Вообще. Чтобы он нам не соскучился. Помните, сколько было критики, когда Крузо сделал вот так в своем ролике? Критикуйте. Я ехал на море, а меня привезли в деревню. Здрасте. Ветер жесткий, да, вообще? Вообще. Как мы будем снимать ролик? Да, просто если завтра будет такой же точно ветер, то мы не сможем снять ролик, потому что у нас много съемок с дрона там, и у нас дрон просто не взлетит. Да и не будет такой ветер сниматься. Ну, посмотрите. В общем, если так, то завтра, видимо, срочно будем срываться, ехать домой и доснимать другой ролик. Жарко. Ой, как жарко, скажи. Хорошо кондиционер работает дома, да? Ой, скажи. Жарень, скажи. Фу. А что, ты меня снимаешь? Вас снимаю. И давайте зрителям привет. Давай. Привет, привет, привет. Давай, давай, привет. Вообще-то очень знаменитая деревня. В эту деревню космонавты передавали приветы. Ого. Да, потому что в советское время здесь была очень детская дружина, которая сажали пшеницу, собирали все, и они выиграли какую-то там награду, и им космонавты передавали приветы из космоса. Что-то это интересно, я даже не знал, ты мне Да. не рассказывала никогда. Да, вот так вот. А так вообще я здесь проучилась с 6 по 11 класс. Вот. Закончили школу и уехали. Хотела отсюда уехать? Да. Отсюда все хотят уехать, как и везде. В любом месте, где ты живешь сначала, ты хочешь уехать оттуда. Большой город, большие возможности. Вот. На самом деле, просто в 90-е годы, когда стал разрушать сельский совет, совхозы, людям негде было работать, и все массово уезжали, дома бросали. Дома разбирали на кирпичи, вот здесь тоже был когда-то дом, его просто разобрали уже на кирпичи, кирпичи продавали, то есть люди зарабатывали как только могли. Разбирали всю технику, сдавали ее на металл, копали, вытаскивали всякие проволоки, вот так выживали. Поэтому многие уезжали, и поселок когда-то из очень большого процветающего превратился в никому не нужный маленький поселочек. К сожалению, таких много у нас в России. Вот. Все страшно, страшно. Ты же Айронмен! Это дорога в школу. То есть мы так вот всегда ходили в школу утром и вечером, естественно, обратно. В каждом населенном пункте в России, неважно, это маленькая деревня или огромный город, вот здесь в поселке живет там 400 человек, но обязательно будет памятник Ленину. Также хочется рассказать интересный факт. В связи с тем, что Россия многонациональная страна, в каждом регионе Ленина делают по-своему. Мой самый любимый Ленин был в Бурятии. Бурятия – это буддийская республика на востоке страны. Он там огромный! По-моему, там голова Ленина весит 40 тонн. Да. Ты там около него стоишь, таким маленьким человечком. Если найдем фотографии, Да. если сохранились, обязательно покажу.
Это дерево сажали мы в последних выпускных классах. Вот той вот акации, которая около окон, вообще не было. Потому что крайние 3 окна — это мой класс. Это школа твоя? Да, это моя школа. Вот здесь у нас всегда на этой маленькой площадке проходили всякие школьные мероприятия, типа первый звонок, последний звонок. Вот здесь устраивались такие шеренгочки, выходили. А сейчас мы идем на стадион около школы, который, и на одно очень примечательное место, где все выпускники оставляют памятные записки о своем курсе, о своем выпуске. Вот. Выпуск 33, 2004 год, это мой выпуск. Ставились такие большие лестницы. Чуть ли не брались на суп подряд ребята, которые умеют рисовать. Все это очень такое волнительное было мероприятие, между прочим. А вот то это спортзал в школе. Я же была заядлый баскетболист. А это наш летний стадион, где здесь проходили летом все спортивные мероприятия, занятия по физкультуре. Один круг равен 400 метров, но все всегда срезали. Он там над воротами и вон там. То есть, потому что учитель стоял здесь, и он никогда не видел там. И там метров 50 все всегда срезали. Вот, да. Баскетбольная площадка, волейбольная. И там ребята играли в гандбол. Ой, мы играли в гандбол, а ребята играли в футбол. Но сейчас как-то все здесь, конечно, заросло. Когда мы учились, еще такого не было. Вот. Молодец! Ай, умница! Что, скучать будете? Да. Будете? Ну, скоро приедем. Давайте. Ну, как вы поняли, нам ничего не удалось снять с этим ветром. Мы сделали тестовые запуски дрона. Это никуда не годится, и дрон сносит, не стоит на месте. А у нас запланированы кадры, именно как дрон зависает на месте. И там кое-что происходит, но я не могу раскрывать вам все карты, но вы же понимаете. Поедем домой, будем доснимать ролик про массажиста. Конечно, все было не зря, то есть мы встретились наконец-то с родителями, и они соскучились, и мы, но в плане ролика, конечно, обидно вышло. А зайку нормально, да? Спи. Ну вот что значит один день побыли без интернета. Смотрите, власти Ростовской области сняли ряд ограничений по коронавирусу с 12 июня. С сегодняшнего дня заработали стоматологии, кадровые агентства, автосалоны. Жители области могут заниматься физкультурой на открытом воздухе. Пишут еще, могут гулять и люди старшего возраста от 65 лет утром до 10 часов и вечером после 18. Видимо, он, наоборот, он самый сильный коронавирус с 10 до 18, а потом слабее становится. Это опасное время для коронавируса. Пойдем гулять. Ты слышал, коронавирус отменили? Да ну нас, сказы, я уже не верил. Я уже, сказы, не верил. Отстань. Отстань. А вот и Ростовушка уже. А это так называемая тачанка. Упряжка лошадей, символ города. Никогда не понимал, почему в разных языках переводят имена собственные. Этот город называется Ростов-на-Дону. Но почему-то на английском языке пишется Ростов-он-Дон. Почему так? Точно так же, как с Москвой. Город Москва, не Москва. И с другой стороны мы, да, у себя в языке, мы говорим страна Мексика, но город Мехико. Хотя все и то называется одинаково. В общем, никогда этого не понимал. Не переводите именно собственное. Кушает бургеры. Самые вкусные бургеры в городе. В мире. Может быть и в мире. В мире, ну, я еще не ел вкуснее. В Европе точно. В Европе точно, да. Офигеть, там тусня. А сейчас мы выехали на улицу Большую Садовую. Это главная улица в Ростове. Даже в гимне она упоминается. Улица Садовая, скамеечка кленовая. Ростов город, Ростов-Дон. Ростов город, Ростов-Дон. Мы дома. На самом деле я рад, что съездили.
Такого кайфа от дороги я уже давно не получал. Смотрите, мы сейчас снимали безумно сложную сцену в ванной. Смотрите, что мы сделали. Это как будто бы вид из туалета. Смотрите, что мы сделали. Поставили 2 стула, на них стульчак от унитаза. На отражатель положили Иру, дали ей камеру. Еще один отражатель поставили. Один источник света поставили бить в потолок, второй источник света в отражателе. И получилось вполне прилично. Посмотрите, еще одно приобретение для ролика. Массажную кушетку мы взяли. Снимаем ролик про массажиста. Тоже такая не сильно нужная в хозяйстве вещь. Ну теперь у нас есть, да? А, кстати, смотрите, новый диван еще. Специально с дыркой хотели кушетку, чтобы можно было вот так снимать. Круто? Мне очень нравится.